Наш следующий лот – жилой комплекс Ленинградка 58 от девелопера ЛСР. Олеся относительно недавно, осенью 2019-го, делал на него полноценный обзор. Можете посмотреть, он здесь будет по ссылочке. Здесь представлены квартиры площадью от 33 до 86 квадратных метров. Немного странновато, такой узкий выбор для бизнес-класса. Может быть, это сейчас конкретно такая выборка. Потому что, когда, например, Олеся делала обзор, я видел, обратил внимание, что там до 120 квадратных метров квартиры были в тот момент. Этот комплекс из себя представляет два корпуса. Один вот такая отдельно стоящая башня и корпус с очень странными формами, в том числе с такой скошенной фасадной частью, которая такая в виде лесенки и образует террасы. Жилой комплекс расположился на пересечении Ленинградского шоссе и улицы Пулковская. Примерно в 5 километрах отсюда находится МКАД. Выехать в сторону МКАДа можно прямо здесь, возле жилого комплекса. Если нужно поехать в сторону центра города, то тоже недалеко есть более-менее удобный выезд, правда, немного пробочный. Вообще, конечно, близость к Ленинградке – это и хорошо, и плохо, потому что, например, близко до Шереметьево, по большому счету, недалеко до центра города, но Ленинградка всегда стоит, это известно всем. Ну, что касается станции метро, то ближайшая – это Водный стадион 5 минут, и чуть подальше 15-20 минут ходьбы до Речного вокзала. Конечно, как и во всех наших сегодняшних комплексах, внутренняя территория этого комплекса полностью огорожена, никаких посторонних лиц, благоустройство, все дела, все как мы любим. Безбарьерный доступ в места общего пользования, колясочные, консьержные, места для отдыха или для ожидания для ваших гостей. Что касается квартир, то они сдаются здесь все без отделки. Вот еще раз, снова странно, почему это так происходит. Но в бизнес-классе это должны быть, это же не премиум. Но, тем не менее, квартиры без отделки. И изюминка, как я уже сказал, это квартиры с террасами, вот в этом корпусе со странными формами. И в том числе с хорошими видовыми характеристиками, потому что часть квартир выходит окнами на Химкинское водохранилище. Свои автомобили жители этого комплекса смогут оставить на подземном паркинге, который здесь, конечно, предусмотрен. Коэффициент здесь составляет примерно 0,5. Напомню, что квартир здесь около 1000. Вот. Соответственно, неплохой, в принципе, коэффициент для бизнес-класса. Все первые этажи здесь, конечно же, не жилые, там разместятся коммерческие помещения. Ну и в целом вся инфраструктура, которая будет нужна жителям этого жилого комплекса, она есть в этом районе. И район сам по себе довольно неплохой, хороший. Несмотря даже на близость Ленинградского шоссе, которое очень шумное, я сейчас сам себя, кстати, не слышу, очень шумное и много выхлопных газов оттуда летит. Это северо-запад города, и жилой комплекс расположился вокруг всяких зеленых зон. Это и парк Северного речного вокзала, парк Дружбы, парк Покрова Стрешнева и так далее. Ну и все-таки это северо-запад города, и принято считать, что здесь, на северо-западе, формируются розы ветров.